Привет, друзья! С вами очередной выпуск исторической разведки про черкесов. И я, Виталий Штыбин, его ведущий. С момента нашего последнего выпуска прошло достаточно много времени. Я долго размышлял о том, каким будет новый выпуск, и пришел к некому определенному мнению. Но для начала я хотел бы поблагодарить всех комментаторов, которые оставляли комментарии по предыдущими выпусками. Поблагодарить их как за позитивные отклики, за поддержку, за критику, которая была во многом обоснована. Проведена была определенная работа над ошибками. Критика все-таки так или иначе помогает посмотреть со стороны на свое дело. И даже тебе, мой самый лучший комментатор-исламист с итальянским ником, я передаю большой громадный привет. Как бы тебе не нравились мои выпуски, ты будешь их смотреть на YouTube. Итак, я решил не распыляться на очень отдаленные темы, которые лишь запутывают общую тематику, вроде там черкесов в средневековом Египте. Может быть, когда-нибудь мы подробно остановимся на них, тем более, что материал требует глубокой проработки, как показало, скажем так, общение с комментаторами. Остановимся, пожалуй, на основном вопросе о том, кто же такие все-таки черкесы. И чтобы понять их немного ближе, я предлагаю пройтись по субэтносам, то есть о черкесских конкретных племенах, проживавших на территории Краснодарского края, разобрать, чем они отличались от соседних народов и какова оказалась их история. А начнем мы с самого западного из этих черкесских народов, с племени натухайцев. Или, как говорят ученые, мужи, субэтносе черкесском, натухайцев. Итак, натухайцы. Самый западный черкесский субэтнос, племя, проживавшее в западной части Краснодарского края, условно ограниченные Таманским полуостровом и побережьем Анапы, Геленджика. Географически они располагались от Керченского пролива на западе, с юга по побережью их территория заканчивалась за Геленджиком, примерно в современном Шаде. С севера, соответственно, они ограничивались рекой Кубанью, как и все черкесские народы в то время. Ну и по степной части условно проведем границу по городу Абинску и Абинскому району. По сути, восточное побережье, восточная граница данных народов, она несколько была размытой, поскольку черкесские субэтносы между собой они четкого разграничения не имели. Многие из них проживали в пограничных аулах вперемешку. В данном случае мы имеем дело с шапсугами, которые с восточной границы проживали и соседствовали с племенами натухайцев. В настоящее время потомки натухайцев проживают в довольно малом количестве в России. В частности, это аул Натухай в Тахтамукайском районе Адыгеи. И точечно, персонально они разбросаны по Адыгее единичными случаями, скажем так, индивидами. Большая часть их потомков проживает сегодня на Ближнем Востоке, в таких странах, как Турция, Израиль, Иордания и Египет. Что касается внешнего вида натухайцев, то у него было, видимо, определенное отличие, поскольку даже современники, которые проезжали через земли натухайцев, отличали их очень благородный вид, похожий на греческие статуи. Связано это с байками, либо это действительно имело место быть, сложно сказать уже в настоящее время. Однако есть предположение, теория, связанная с тем, что довольно большое количество потомков греческого населения, а также итальянского, проживало с давних времен на территории вокруг Анапы, как со времен Древней Греции, так и со времен Средневековья, когда Анапа была итальянским городом-крепостью. К известным фамилиям натухайцев относятся фамилии Талистан и Джангерий, относящиеся к княжеской фамилии, аристократической, а также фамилия семейства Супако, относящаяся к фамилиям общественного рода, скорее, вождя, чем к княжеским, аристократическим. Довольно большое значение для натухайцев имел город Анапа, поскольку еще с XIV века, восстановленный из руин итальянцами, генуэзцами, данный город приобрел вид крепости и основного торгового поселения, вокруг которого начали скапливаться аулы натухайцев, поскольку проходила с итальянцами у них довольно оживленная торговля. Позже данная крепость перешла во владение турок после войны с генуэзцами. Соответственно, турки продолжили взаимоотношения с местными народами, активную торговлю. В ней был, конечно, определенный минус — работорговля, которая стала довольно выгодной
для местных племен и начала вытеснять все другие честные способы торговли. Более того, данная крепость настолько укрепилась, что в 1782 году приобрела уже довольно грозный вид. Турками были приглашены итальянские мастера, которые возвели там современное по тем временам европейского уровня сооружение оборонительное. Турки готовились к войне с Россией. Вокруг Анапы в то время располагались многочисленные работорговельческие рынки. В частности, это на выезде в Витязево, вот там находился рынок. Более того, не только в Анапе, но и, например, в той же Пшаде был тоже рынок работорговли. И многие местные племена предпочитали привозить туда, сбывать рабов. Причем рабов, как известно, добывали они не только в войнах. Хотя черкесы между собой сражались активно, довольно постоянно, по тем или иным причинам. И таким образом брали в плен своих соплеменников, продавали их туда. Также, как и продавали туда же и рабов от набегов, совершаемых в соседние земли, соседних народов, к русским, к нагайцам, к татарам. Вот. Но также были случаи, когда черкесы продавали членов своей семьи, тех же, допустим, дочерей в гаремы турецкие, для того, чтобы получить деньги. Стоит заметить, что туркам они не подчинялись. Черкесы в целом, и натухайцы в частности, они никогда не признавали над собой власти Османской империи. Хотя Османская империя как бы утверждала об этом, в общем-то, даже в мировом сообществе. Тут дело в том, что турки в последнее время, уже историческое, считали черкесов чем-то вроде народа, близкого по духу, по религии. И черкесы принимали, конечно, турецкого султана за некоего лидера духовного, но не политического, не властного. И, соответственно, периодически они давали жару туркам, которые слишком расслаблялись. То есть нападки происходили даже вокруг крепостей той же Анапы, тех же определенных партий, которые нападали на турецкие конвои и на турецкие торговые караваны. Для того, чтобы более глубоко понять историю этого региона и как он связан с натухайцами, я перечислю всего лишь вот несколько географических названий, известных вам, которые относятся полностью к натухайцам и имеют свое происхождение от натухайцев, в том числе и в названии. Ну, в частности, например, это такое местечко, как Суко. Это на самом деле самый крупнейший из аулов натухайцев в свое время. Более 200 домов там стояло, и, по сути дела, ядро натухайского народа. Также к известным по слуху даже названиям относится город Абинск. Это бывший аул Абын на речке Абынки. Но впоследствии перестроены, уничтожены, и на его месте построена крепость, Абинское укрепление. К остальным названиям относятся такие известные места, как Мысхака, Цемес, по имени которого названа Цемесская бухта. Кстати, на языке черкесов, на адыгейском языке, Цемес означает что-то вроде болотистого места, наполненного комарами, болотистого леса, низины. Также к таким местам относится Абраго, которое позднее преобразовалось в Абрау-Дюрсо. Это Неберджай, Неберджаевская станица там же находится. Это Астыгай, это Гастагаевская станица впоследствии. И Джанхот. А в районе между современной станицей Шапсукской и Геленджиком, вот в районе того самого хребта, который их разделяет, находится священное место для именно натухайцев и всех, в принципе, черкесов. Такая территория, которая наполнена огромным количеством дольменов, различного рода сооружений довольно давних эпох, и считавшийся святым местом как у адыгов, черкесов, так и в настоящее время. Туда множество паломников ходят в лес и, в общем-то, там медитируют и различные практики проводят. Что касается стычек натухайцев со своими черкесскими соседями, собратьями, они вели довольно агрессивную политику, периодически у них какие-то по тем или иным причинам происходили стычки. Известен такой факт, например, как стычка, произошедшая в конце 17 века с шапсугами, с племенами шапсугов, у натухайцев. Значит, произошла она ввиду того, что шапсуги приняли мусульманство как новую веру и активно его распространяли. Соответственно, они пытались и соседние племена под знамена ислама перевести. В связи с этим у них возникла с натухайцами стычка, потому что натухайцы предпочитали не оставлять свою старую христианскую веру. Стычка эта превратилась в довольно такую большую бойню, когда напавшие шапсуги ломали кресты в натухайских землях и там избивали вот этих попов, там языческих именно каких-то шаманов. Вот. В ответ, соответственно, натухайцы напали на самих шапсугов и порушили им там мечеть. Все это дело разбирал турецкий паша в Анапе, вот, который в процессе разбора этой тяжбы между двумя племенами также пытался ввести в их
ряды, именно новую религию, против чего они тоже активно сопротивлялись. Ну, так или иначе, в начале 18 века и натухайцы также приняли мусульманство в большинстве своем, но политически все равно не подчинились туркам, поэтому, в общем-то, этот проект имел только религиозную, духовную составляющую, не политическую. Более того, в конце 18 века натухайцы оказались вовлечены в мощное движение, о котором я рассказывал в первых двух выпусках. Это вот такая определенная революция буржуазная произошла в их рядах. То есть начавшееся у шапсугов движение против собственных аристократов, вождей, князей именно, перекинулось также на абадзехов и у натухайцев. У натухайцев к этому был свой повод. Их аристократы, ввиду близости с турецкими крепостями и с турками, с турецкими властями, во многом переходили к туркам и жили у турок, то есть в большей части даже в Турции, поскольку вот прельщала вот эта богатая жизнь, которую позволял им вести турецкий султан, с своим народом они совсем не общались. Соответственно, натухайцы предпочли выступить против своих аристократов-вождей, и в общем движении их также точно сместили. Каким-то из них позволили, конечно, жить на своей территории, но на правах общины. С тех пор у них установился общественный строй, жизнь продолжалась, Турция расширяла свои владения, влияние на территории Черноморского побережья. Произошло несколько войн между Россией и Турцией. Но все изменилось в 1828 году, когда Россия окончательно победила в очередной русско-турецкой войне и по Адрианопольскому миру получила в пользование территорию, включающую Черноморское побережье, то есть всю современную Кубань. Дело в том, что до этого Россия уже немножко участвовала в черкесской жизни, в том числе у натухайцев. Крепости, возникшие по реке Кубани, в том числе город Екатеринодар, они как бы определенное влияние давали на черкесские народы, происходила миновая торговля между вот русскими и черкесами. Соответственно, черкесы предпочитали пользоваться какими-то услугами русских, в том числе пользовались активно медицинскими услугами, лечились в госпиталях даже. С российской стороны генерал-губернатором Ришелье в начале 18 века было предложено план урегулирования мирного жизни на Кавказе, то есть предполагаю, что как только Россия получит вот эту всю территорию в Кубани и Кавказа, где проживают черкесы, предполагалось ввести какой-то определенный план как бы включения черкесских народностей в российское государство, в жизнь российского государства мирным путем. Предполагалось это сделать торговым путем. Чуть позже генерал-губернатор Раевский, он, который был назначен именно наместником Кавказа, он принял именно вот эту вот теорию и начал ее активно развивать. Предполагалось, что на Кавказе у черкесов все стычки основные и неприятие именно этой теории возникало из-за того, что строительство крепостей и линий дорог между ними, оно как бы зажимало непримиримых черкесов вот в горах, не позволяя им свободно обмениваться своими продуктами. Предполагалось, что строить какие-то миновые дворы вот, для того, чтобы спокойно давать сбывать им свою продукцию и отрезать их от работорговли и набегов, чтобы как-то изменить эту психологию. Для развития торговли на Черноморском побережье были приглашены иностранцы. В частности, это был итальянец Скасси, который предполагал определенное развитие торговли широкого профиля, и француз Гамбо, который предполагал больше упор делать на добычу древесины. В итоге перед царским правительством в 1817 году был представлен проект итальянца Скасси, который предложил вполне определенно разработанный план торговли. Ему предоставлялся небольшой флот на побережье, ему предоставлялись конвой, предоставлялись все права именно как торговца, главного такого воплотителя этой идеи, такой менеджер проекта. Скасси этот открыл несколько миновых дворов в Шаде, в Геленджике, вплоть до Абхазии, в принципе. Он вел торговлю, объединял все эти территории, но его план провалился по одной простой причине, он начал спекулировать, а спекуляция, как известно, у простых, в общем-то, черкесов очень плохо воспринималось, они очень прямо это воспринимали, это все понимали открыто и не любили играть вот эти вот заумные игры, которые вели эти торговцы. Соответственно, у населения возникло неприятие к данным торговцам, и сам план, по сути, провалился, в результате чего Скасси, в общем-то, понес наказание. Провалившийся план, он разрушил все потуги на мирное урегулирование ситуации. И царское правительство не захотело больше принимать именно этих мер, поскольку достаточно большой промежуток времени прошел, начиналась вот эта общая Кавказская война, и возобладала линия именно военного решения этого конфликта. За довольно короткий промежуток времени произошли высадки десанта на побережье, отстраивались крепости в те же в Анапе, в Новороссийске, в Геленджике, именно если брать на территорию натухайцев. Была проведена
называемая Геленджикская военная линия, то есть это укрепление, ведшееся от Кубани через Ольгинское поселение современное вниз, это Абинское, Раевское поселение, то есть сегодняшние станицы Абинская и Шапсукская, которые, по сути дела, разделили натухайцев от остальных черкесских народов, племен. Генерал Раевский являлся дело до 1941 года проводником линии царской России именно на этой территории. Несмотря на принятие именно военного плана, он все еще пытался каким-то образом повлиять, какие-то действия делал направленные на мирное урегулирование, то есть пытался все-таки торговлю какую-то наладить, своим примером показывал развитие, развивал там определенные виноградарни, палисадники, торговлю. Но хотя и он имел успех частично, да, у тех же натухайцев, но, к сожалению, так вышло, что царскому правительству это не нравилось, и в итоге он был отстранен от своей должности. Однако планы быстрого военного урегулирования также точно провалились. Вновь назначенный генерал Паскевич, заменивший Раевского, так и не смог замирить горцев, а еще более озлобил их. То есть, по сути дела, началось такое общенародное восстание среди черкесских народов. Была принята декларация о непримиримости и несдаче противнику. И, по сути дела, вот эти новые укрепления, которые построились на побережье, и вот эта небольшая линия геленджикская, они подвергались постоянным атакам. Со стороны России неудачи повлекли смену очередного генерала-губернатора Паскевича на генерала Эммануэля. Однако и он не смог привести к какому-то определенному результату данную военную кампанию против черкесов. В черкесской среде начались брожения, то есть вот это народное волнение, они привели к тому, что многие из черкесской аристократии, из тех, кто перешли на сторону России, стали офицерами именно российской армии, их как бы многих даже насильно заставляли отказываться от своих полученных званий и переходить на сторону народа. Однако было событие, которое, в общем-то, на время приостановило этот массовый характер именно у натухайцев, вызвав у них брожение, определенное сомнение насчет того, следует ли продолжать именно сопротивление российской армии. Так называемое Дагумское народное собрание 1831 года. Связано с тем, что многие из натухайцев, в частности натухайцев, предполагали, как и многие черкесы, помощь определенную со стороны Турции. Они ожидали, что Турция именно окажет им помощь именно либо какими-то живыми силами, либо, может быть, оружием. Но поскольку очень плотно была перекрыта прибрежная часть Черноморского побережья, и российские корабли активно курсировали, не давали высадиться контрабандистам, Турция не могла активно уже так снабжать черкесов оружием, какими-то определенными специалистами, и это вызвало сомнения со стороны Турции в необходимости сразу после войны именно в такой провокации России. Из Турции натухайцами был вызван их основной представитель, аристократ Сефербей, который был приближенным к султану, и от него ожидали, что он именно так передаст информацию о том, что султану дает добро и на помощь черкесам в сопротивлении российской армии, вроде как единоверно. К сожалению, натухайцев Сефербей привез отказ, то есть он сказал, что Османская империя, турки не будут помогать натухайцам в сопротивлении. Это на какое-то время охладило горячие головы. Появилось очень много таких аулов, даже целых, и вождей аулов, общинников, которые были не согласны, готовы были перейти на российскую сторону. Тем более, что Россия активно тоже предлагала им определенные, скажем так, мировые соглашения, замирения с возможностью проживания на этой территории. Вплоть до 1840 года ходило вот это брожение, когда определенные аулы приходили, скажем так, давать присягу на российское подданство, уходили, потом в эти же аулы приходили те сторонники войны и силой и словом принуждали их отказаться от этой присяги. То есть вот такая вот каша, вот, она как бы до 40-го года в обществе творилась, то есть раскол полнейший был. В итоге к 40-м годам по мере нарастания военных действий на территории Кавказа увеличилась именно сила партии войны, то есть сторонников партии войны стало больше, и естественным образом они стали побеждать. Многие очень хитрые общинники использовали такую методику, такого нейтралитета, то есть вроде бы как бы мы не присягаем к вам на верность, но и не воюем с вами, пока еще
ссылаясь на то, что якобы вот в течение ближайшего времени будет определено некое всеобщее черкесское собрание, и уж точно всеобщее натухайское, которое вот четко определит, что мы все придем в подданство России. Естественно, как бы это определенная была уловка, сомнение для того, чтобы выдержать такую нейтральную позицию и посмотреть, какая же сторона будет выигрывать. Решающим в победе стороны войны также было и то, что среди горцев было несколько лет, когда в результате военных действий они были замкнуты в горах, и при сопротивлении у них начался голод, у них стала заканчиваться соль, а соль это на Кавказе была, по сути дела, как золото, это основной обменный материал, самый дорогой. И также само понятие того, что черкесы видели, насколько маленькие и слабые крепости у русских были тогда на Черноморском побережье. По сути, Анапа, Геленджик, Новороссийск были очень мелкими закрытыми крепостями, сообщавшимися по большей части через море. Соответственно, у них не было возможности постоянно снабжать себя. Гарнизон был маленький, постоянно болел из-за лихорадок, эпидемий. Канонические примеры вот с тем же самым Улум-Суко, когда большинство из жителей пришло на присягу вот, генерал-губернатору Российской империи, и дало присягу всем населением, но при этом обозначило его всего 6 месяцами, поскольку считалось, что через 6 месяцев все население придет на эту присягу. Естественно, ничего не получилось, их партия войны сманила в обратную сторону силой и угрозами, в результате чего пришлось российским властям провести карательную операцию в районе Улусуко и окружающих его аулов. Из-за того, что оттуда происходили постоянные набеги. Кроме того, очень сильно усилилась эта партия во время Крымской войны, поскольку Российская империя ликвидировала крепости на побережье Черноморском, Кубанском, именно все гарнизоны убрала туда, поскольку не было возможности их поддерживать. И, соответственно, граница оказалась открытой, и со стороны Турции довольно большое количество оружия стало поступать, эмиссаров различных, в том числе и англичан, и французов, участвовавших в Крымской войне и подначивавших черкесов вступать именно в противоборство с Россией. Все закончилось после Кавказской войны. Россия решила окончательно закрыть для себя черкесский вопрос, и было принято довольно суровое решение массовым вторжением войск и казачьих отрядов раз и навсегда разрешить военным путем черкесский вопрос. План был такой: в 1757 году войска Российской империи выступили 3 направлениями, одно из которых, самое западное, проходила по Геленджикской линии, по Тагумской линии. Войска укрепили эту линию, расширили ее и окончательно отрезали натухайцев от остальной части племен черкесских. То есть сообщение было полностью прервано, они оказались в окружении. Буквально за 3 года, совершив 2 экспедиции, войска фактически поставили ультиматум натухайцам, в результате чего 30 аулов, собравшись все вместе, решили, скажем так, капитулировать от лица всего натухайского народа. В январе 1860 года сопротивление прекратилось, и натухайцы фактически признали поражение перед Российской империей и признали ее власть. А в 1862 году был издан указ Александра II о заселении черкесских земель казачьими семьями, казачьим народом. Что произошло по сути? Было принято решение о переселении черкесских народов, в том числе и натухайцев, с холмов, с гор, с предгорных зон в долину реки Кубани под надзор войск, подальше от берега. Делалось это по той логике, что в случае повторения каких-то событий, похожих на Крымскую войну, все вновь окажутся в ситуации, когда побережье придется удерживать, совершенно не зная, какую сторону примет именно черкесские народности. То есть, если они вновь примут сторону врага, то получится, что опять окажутся российские крепости по-прежнему отрезанными. Именно из-за этого поселения, которые принадлежали самим черкесам, заселялись казаками, причем во многом даже насильно. Возникли среди натухайцев большие брожения по этому поводу и несогласие. Скажем так, далеко не многие хотели переселяться с своих родных мест, там где деды и прадеды жили. Очень многие страшились именно перемен, связанных с тем, что российское правительство, естественно, запрещало всяческие набеги, работорговлю. То есть то, что сделалось уже у многих привычным делом. Предполагалось им стать обычными землепашцами. Очень многие страшились налогов
налогов, сборов многочисленных. То есть ходили слухи о том, что будут поборы, как в Центральной России, с этих крестьян, с оброк там огромный. То есть, что многие из них не потянут, скажем так, эту ношу и вынуждены будут платить такое жалкое существование. Тем более, многие из них пережили голод войны к тому времени. С российской стороны очень много делалось для того, чтобы, скажем так, провести контрпропаганду этих слухов, развеять их. Очень много говорилось о том, что все эти налоги и сборы, которые будут происходить с черкесов, они, по сути дела, пойдут на, собственно говоря, облагораживание их жизни, на строительство школ, больниц, на проведение дорог, то есть на облагораживание. Кроме того, очень большое, скажем так, брожение вызывало требования Российской империи о подчинении общему воинскому уставу. То есть предполагалось, что черкесы будут входить в войска Российской империи на общем порядке, отслуживать службу в рядах российских войск. Среди черкесов настрой был негативно во многом из-за того, что ходили слухи о том, что при поступлении в российскую армию они будут лишены возможности соблюдать мусульманские обычаи. Ну, как известно, это немножко не так, поскольку в российской армии было довольно много мусульманских, в том числе народов, и им, в общем-то, позволялось соблюдать свои обычаи, у них были свои, скажем так, у мусульман муллы там были. Однако слухи, как говорится, раздувались очень сильно, и контрпропаганда этих слухов, она не срабатывала. Очень большое количество натухайцев начало принимать решение об эмиграции в Турцию. Дело в том, что в этот момент происходило так называемое мухаджирство, то есть это массовая эмиграция тех, кто не решил не подчиняться российским властям. Им было представлено такое предложение о том, что Турция их перевезет на свою территорию, заберет в обмен на определенные там уступки со стороны Турции. Это если говорить только об официальной части, об официальном договоре между Турцией и Россией. Но было и неофициальное мухаджирство, когда с помощью контрабандистов тайными тропами переплывали на ту сторону. Соответственно, организация была сделана в очень большой спешке. Огромное количество черкесов, в том числе в натухайской части, предпочло переселяться в Турцию. Очень много было неблагородных, несправедливых, скажем так, турок, перевозчиков, которые предпочитали наживаться на этих мигрантах, и многих даже топили просто в море, да, не доплывали они до Турции. В ожидании они стояли, очень много транспорта, зимой особенно, когда холод был, умирали от голода очень, от болезней из-за скученности большой. По сути, это приняло характер такого национального бедствия. По некоторым подсчетам некоторых историков, общее количество погибших вот именно при перевозке благодаря определенным вычислениям достигало 500 000 человек, из них 45 тысяч было натухайцев. Что касается самих натухайцев, здесь у них немножко попроще происходило, чем у других народов, поскольку натухайцы сдались чуть раньше, а те народы, такие как шапсуги, убыхи, бадзехи, которые вели войну до последнего, им было сложнее, поскольку им приходилось эмигрировать в Турцию фактически в процессе военных действий, и поэтому там это было более, скажем так, кроваво, чем у натухайцев. При этом очень многие, кто успел мигрировать в Турцию, впоследствии уже в течение первых уже лет после эмиграции начинали подумывать о возврате, поскольку в Турции их приняли не очень благоприятно, отношение там было холодное, размещали их в каких-то таких общих лагерях скученных, очень долго они ждали расселения, также точно продолжали умирать с голода и из-за болезней. Очень многие просились обратно, но немногим позволялось вернуться, поскольку указ Александра II был однозначный, что тем, кто проявил непокорность и воевал до последнего, им запрещалось возвращаться на территорию России. Но многие какими-то окольными путями пытались вернуться. Кто-то попадал в войска Османской империи и с помощью них на границах в процессе войны с Россией в определенные годы перебегал на сторону России. Но не очень многие из них вернулись. При этом со стороны России возникли определенные проблемы. Дело в том, что опустевшие территории огромные, они заселялись, да, казаками, заселялись крестьянами из российских губерний. Чуть позже заселялись также эмигрировавшими из Турции христианскими народами, армянами и греками, которые решили переселиться на территорию Российской империи из Турции. В самом начале сами казаки и русские поселенцы, они ввиду особенностей климата, болотистого, особенностей того, что многие из них поселялись насильно, не так радиво, скажем так, относились к хозяйству, как к нему относились сами местные, да, жители. И
В результате чего край в первое время выглядел довольно запустевшим. Очень многие аулы и сады богатые, вот эти черкесские, натухайские, они все поросли лесом, по сути дела, и скрылись под землей, потому что как бы оказались на долгие годы заброшены. Российские власти уже в 1865 году возмущались о том, что массовая эмиграция этих народностей, она вызвала это запустение, и возмущались тем, что край казался опустевшим, неуправляемым, неконтролируемым. Непонятно было, для чего вводилось народное управление на его месте, если управлять было неким. А что касается дальнейшей судьбы натухайцев, то оставшаяся в Турции часть впоследствии была распределена по территории Османской империи. Они расселились очень сильно, дисперсно, так, посмешивались с турками, с другими народностями, проживавшими в Османской империи. И по сей день многие из них, вот, например, в той же Иордании, составляют высшее офицерское сословие и касту воинов, определившуюся вокруг короля. В том же Израиле или Египте они тоже занимают довольно высокие должности. А что касается российской части, то российские черкесы, они, в общем-то, были окончательно замерены. Они, в общем-то, растворились вот на узкой полоске земли вдоль берега Кубани и своим малым количеством уже не представляли никакой угрозы, потеряли этот воинский дух и стали просто обычными хлебопашцами, которые вошли в систему Российской империи, именно вот саму схему жизни в России, и окончательно русифицировали. На этом я заканчиваю свой рассказ о натухайцах. В следующем выпуске мы поговорим об их соседях шапсугах, тоже довольно большом крупном племени, субэтносе, располагавшемся на территории центральной части Красноярского края, и, в общем-то, их особенностях и их судьбе. Ставьте лайки, оставляйте комментарии, делайте перепосты. Буду рад пообщаться на эту тему. Всем пока.